Пояснение к своему рассказу от автора истории «Как я вызволяла маму из обители старца Ионикия из Чихачева». Первую и вторую части этой истории слушайте по ссылкам, указанным в описании под этим видео. Скорее всего, у читателей нашей истории уже возникло несколько вопросов, и пора на них ответить, прежде чем переходить к той части повествования, в которой будут описаны попытки нашей семьи как-то изменить ситуацию и спасти мать. Догадываюсь, что многих удивляет, что взрослая умная женщина с ученой степенью могла так легко попасться на этот крючок. Но на самом деле это вполне объяснимо. Во-первых, приехала она туда не по объявлению, а со своим хорошим знакомым, другом нашей семьи, человеком, которому мы все безгранично доверяли. Во-вторых, сначала ей никто не предлагал переехать жить в Чихачево. Речь шла исключительно о недельке-другой трудничества в отпускное время. В-третьих, ее сразу лишили возможности общаться с адекватными людьми. Чтобы не отняли телефон, она прятала его от охраны Ионикия в обуви. Вокруг же около сотни человек, полностью подчиненных воле Ефименко. Людей, которые уже не способны критически мыслить. Таким образом, мы получаем человека, полностью оторванного от мира, от семьи, от возможности поделиться происходящим хоть с кем-то, не имеющим отношения к данной секте. А когда вокруг тебя на черное все говорят белое, рано или поздно начинаешь в это верить. Не может же столько людей так ошибаться. Отдельное внимание стоит уделить фигуре Жанны. Именно эта женщина поехала с мамой в обитель за компанию. Эта Жанна стала ее подружкой, втерлась к ней в доверие и поехала потрудничать вместе с ней. Только вот саму Жанну отпустили через неделю. У нее никакой смертельной болезни не нашли. Зато у тех, кого эта женщина туда с собой привозит, сразу находится болезнь. Стратегия отработана годами. Сама Жанна свято верит в Ионикия и отдает ему все деньги, собранные у обманутых ею людей. Но самый важный пункт здесь – это факт наличия у господина Ефименко сана. Когда я пыталась объяснить матери, что это не монастырь, что Жанна ее обманывает, что все это не что иное, как жалкая карикатура на монашество, она мне всегда отвечала: «Но если это все так, как ты говоришь, то почему же его не лишают сана? Почему же не закрывают этот храм, если батюшка делает что-то плохое людям?» Это и есть основная причина, по которой она продолжала верить Ионикию. Разве может РПЦ не закрыть этот приход, если старец совершает незаконные деяния и вводит людей в заблуждение? Следующий момент, который мог вызвать вопросы у читателя: почему же мы не позвонили в полицию, как же прокуратура, следователи и так далее? Дело в том, что полиция ничего не может сделать с этим местом. Де-юре это действующий храм, а значит, нет ничего противозаконного в том, что в нем молятся люди. Жить там в свой отпуск – также свободный выбор человека. Никто никого насильно там не удерживает, люди не прикованы там наручниками к батарее. Конечно, родственники находящихся там трудников часто обращаются в полицию. Мама рассказывала мне, что с довольно частой периодичностью туда приезжала полиция, ведь родственники искали своих близких. Но все заканчивалось тем, что этих людей находили, после чего они отказывались уезжать, говорили, что находятся тут добровольно. Полиция просто сообщала об их местонахождении их родным, и за неимением состава преступления все прекращалось. И снова ключевым моментом является сан Ефименко. Пока на него возложен сан, Чихачева законодательно нельзя считать сектой. Понимая все это, мы не стали повторять этой ошибки, а пошли исключительно путем общения с церковными служащими. Продолжение следует.